Добыли козлика, ребята. На маночек вышел, прям на выстрел. Пошлите посмотрим. Правда, мой дружок маленько торопится, но ничего страшного. Все, супер. Отлично. Вот на этой куче сидели. Вот на этой кучке сидели. Куда попадание? Вот. Что, в хребтину, что ли? Да. Ну-ка. Вот, точка. Ну это выход. Это не выход. А, это вход. Это вход. Нихера ты его положил, да? Все. С полем.